Этого не должно было случиться. В аэропорту Чантайон и Чингук должны были идти разными путями, но этого не произошло. Вместо этого они остановились. Они ждали и отказывались отпускать друг друга. То, что произошло за эти несколько секунд, изменило все. И теперь фанаты по всему миру требуют объяснений. И поначалу никто этого не заметил. В аэропорту Чан царил шум, хаос, щелканье затворов фотоаппаратов, сотрудники выкрикивали инструкции, фанаты затаили дыхание за ограждениями. Тайон и Чингук шли бок о бок, как делали это бесчисленное количество раз до этого. Для внешнего мира это выглядело нормально, контролируемо, по сценарию, но что-то было не так. Думаю, они достигли точки, когда сотрудники обычно разводят их в разные стороны, по разным расписаниям. Чингук замедлил шаг всего на полшага, едва заметно, но Тайон почувствовал это мгновенно. Он остановился. Сотрудники замерли. Один из менеджеров жестом указал вперед, тихо призывая их двигаться. Камеры приблизили изображение, ожидая обычного четкого разделения. Так было всегда, только на этот раз ни один из них не двинулся с места. Тайон первым повернул голову. Выражение его лица не было драматичным. Не было преувеличенным. Оно было спокойным, но твердым, таким, какое приходит после принятия решения. Чингук не смотрел на камеры. Он не смотрел на персонал. Его взгляд был прикован к Тайону, челюсть напряжена, плечи напряжены, словно он готовился к бою. Для большинства людей проходят секунды. Это ничего бы не значило. Но для армии это значило все. Потому что это было не колебание. Это был отказ. Сотрудник подошел ближе, понизив голос, напоминая о плане. Тайон кивнул, но не двинулся с места. Вместо этого его рука слегка сдвинулась, и Чингук это заметил. Не схватил, не прижал, а заземлился. Чингук выдохнул, выдохнув так, будто задерживал дыхание весь день. И затем, не говоря ни слова, он подошел ближе к Тайону, а не отстранился. Именно этот момент позже застыл в интернете. Именно этот момент фанаты пересматривали снова и снова, задавая один и тот же вопрос. Почему они не разделились? Потому что с того самого момента все изменилось. Камеры запечатлели неподвижный, невозмутимый взгляд Тайона, словно он точно знал, как это будет выглядеть, словно он уже принял последствия. Выражение лица Чингука, напротив, выдавало все: конфликт, эмоции и что-то опасно близкое к облегчению. Они стояли там вместе, окруженные давлением, ожиданиями и правилами, которые всегда диктовали их действия. И впервые за долгое время они не следовали им армии, сразу это заметили. Видеоролики появились в сети. Социальные сети через несколько минут. Замедленный монтаж, крупные планы, сравнение с прошлыми моментами в аэропорту, когда они сразу же расходились, не задумываясь. Это было другое. Фанаты писали, они выбирают друг друга. Другие говорили, разве они не говорили нам, что миллионы этого требуют? Потому что отказ, особенно молчаливый отказ, никогда не бывает случайным. И в тот день в аэропорту Инчан Тайон и Чингук не просто отказались разделиться. Они отказались притворяться. Момент не закончился, когда они наконец начали идти. Вот тут-то и началось самое интересное. Большинство людей неправильно поняли. Тайон двинулся первым, но не отдалился. Он скорректировал свой шаг, чтобы Чингук остался рядом с ним. Близко. Намеренно. Расстояние, которое должно было увеличиться между ними, так и не увеличилось. Сотрудники обменялись быстрыми взглядами. Строй нарушился ровно настолько, чтобы это показалось неправильным, и армия это почувствовали, потому что, когда айдолы следуют плану, все выглядит гладко, отполировано, незаметно. Когда же они этого не делают, каждый шаг кажется тяжелым. Руки Чингука были сжаты вдоль тела. Не нервничал, а контролировал себя, словно пытался не реагировать, потому что реакция означала бы раскрытие слишком многого.
Его взгляд на мгновение скользнул вверх, встретившись со взглядом Тэйона, без улыбки, и, ой, шутка, просто понимание. Этот единственный взгляд сказал больше, чем любое заявление для прессы. Они знали, что камеры там. Они всегда знали. Но на этот раз они не играли для них. Взгляд Тэйона оставался направленным вперед, челюсть сжата, осанка спокойная, но непреклонная. Это была поза человека, который уже переступил черту и решил, что это того стоит. За ограждениями фанаты начали перешептываться. Телефоны тряслись. Комментарии к прямой трансляции взрывались. Почему они все еще вместе? Это вообще допустимо. Что-то происходит. Охрана незаметно попыталась снова расширить дистанцию. Небольшой шаг вперед, тихий знак. Чингук заметил это и еще больше замедлился. Это был не вызов, это была преданность. А преданность, когда она проявляется публично, опасна, потому что, однажды увидев ее, люди уже не смогут ее забыть. Тэйон не стал протягивать руку. Ему это было не нужно. Он просто остался. В этом и заключалось его заявление. Оставаться, когда уход ожидаешь. Стоять твердо, когда разлука – обычное дело. Вот почему, когда они подошли к машинам, напряжение было настолько сильным, что можно было задохнуться. Двери открылись. Были даны инструкции. На этот раз они подчинились. Но даже тогда Чингук замер, прежде чем войти. Он слегка повернул голову. Как раз достаточно, чтобы камеры это запечатлели. Тэйон уже смотрел на него. И помахал рукой. Фан-сервис, просто взгляд, который задержался на секунду дольше, чем нужно. Затем двери закрылись. На этом все должно было закончиться. Но этого не произошло, потому что за несколько часов армии все проанализировали. Время, язык тела, то, как Чингук следовал за Тэйоном, а не за персоналом. Тот факт, что Тэйон ни разу не выглядел неуверенно. Фанаты сравнивали это с прошлыми выходами из аэропорта, с тем, как легко они раньше расходились, как это было автоматически, как это отработано до автоматизма. Один вирусный пост гласил, это был выбор, а у выбора всегда есть причины. Появились предположения. Они защищали друг друга? Что-то происходило за кулисами? Или уже произошло что-то, о чем фанаты еще не знают? Никаких официальных объяснений не последовало, отрицание, попытки минимизировать ущерб, только тишина. И в этой тишине армии слышали все. Потому что, когда два человека отказываются расставаться, особенно под таким давлением, дело никогда не в удобстве. Дело в приоритетах. Чего армии не видели в аэропорту Инчан, так это того, что сделало этот момент неизбежным несколькими часами ранее. Атмосфера уже изменилась. За кулисами было необычно тихо. Никакого смеха, эхом разносившегося по коридору. Никаких непринужденных поддразниваний. Только тихие голоса, отрывистые инструкции и тяжесть внимания, витавшая в воздухе. Тэйон стоял у окна, руки в карманах пальто, глядя на взлетную полосу, словно запоминая ее. Чингук сразу это заметил. Он тихо спросил, говоря достаточно тихо, чтобы только Тэйон мог услышать. Тэйон не ответил сразу. Когда он наконец повернулся, его выражение лица было мягким, но усталым. Усталостью, которая возникает не от расписаний или перелетов, а от слишком долгого сдерживания эмоций. Что бы ни случилось потом, едва слышно прошептал Тэйон. «Не торопись». Чингук нахмурился. «Куда спешить?» Он закрыл глаза. «Нет». «Не спеши», он имел в виду. Это было не объяснение. Это было предупреждение. Чингук все равно кивнул, потому что некоторые обещания не нуждаются в деталях. Будь к тому моменту, когда их позовут двигаться. Чингук чувствовал это, знакомое давление, подкрадывающееся к ним. Негласные правила, ожидания, невидимые линии, проведенные много лет назад, которые они никогда не должны были пересекать.
разделиться здесь. Улыбнуться там. Не задерживаться. Не оглядываться назад. Но в тот день команда двигалась по-другому. Медленнее, увереннее, как человек, решивший, что следование правилам важнее, чем отстаивание своей позиции. И Чингук последовал за ним, не потому что должен был, а потому что хотел, глядя на Чана. Когда прозвучал сигнал к разделению, Чингук вспомнил слова Тэйона «не спеши». И он не поспешил. Этого колебания, всего 1 секунда, было достаточно, чтобы разрушить привычный порядок вещей. Позже фанаты спорили в интернете о том, кто первым сделал шаг, кто первым остановился, кто на кого повлиял. Но правда была проще. Они сделали выбор вместе, и именно это делало ситуацию опасной, потому что это не было импульсивным решением. Это не было эмоциональным. Это было преднамеренным. После того, как видео из аэропорта стали вирусными, инсайдеры индустрии хранили молчание. Никаких анонимных заявлений, никаких источников, близких к ситуации. Это молчание говорило о многом. Что-то изменилось за закрытыми дверями. Арми начали складывать пазлы, начиная с нескольких недель до пропущенных выступлений. Тонкие изменения в тоне во время прямых эфиров. То, как Чингук становился тише всякий раз, когда упоминалось имя Тэйона. То, как улыбка Тэйона больше не доходила до его глаз. Это был не единичный случай. Это было прорывом. И когда Чингук наконец вышел в прямой эфир позже тем вечером, фанаты поняли это еще до того, как он заговорил. Его голос был спокойным. Слишком спокойным. «Я видел видео», — сказал он, читая комментарии. «Вы волнуетесь», — он сделал паузу. Затем он улыбнулся, но это не смыло напряжение в его глазах. «Не поймите меня неправильно», — осторожно добавил он. «От некоторых вещей не отступишь». Чат взорвался. Скриншоты распространились, как лесной пожар. От некоторых вещей не отступишь. Арми точно поняли, что он имел в виду. Потому что в аэропорту Инчан Тэйон и Чингук отказались не просто физически расстаться. Они отказались от эмоционального, публичного, окончательного дистанцирования. Реакция последовала незамедлительно и была неудержимой. К следующему утру аэропорт Инчан стал не просто трендом. Это было не ради моды, не ради визуальных эффектов, не ради расписаний, а ради момента, который никто не мог объяснить. Видеоролики заполонили все платформы. Фанаты замедляли видео покадрово, выискивая детали, которые нельзя было списать на совпадение. То, как Тэйон расположился, защищая Чингука от того, чтобы тот его отвел. То, как Чингук повторял его шаг, не ища одобрения. То, как ни один из них не отмахнулся от этого. Это не фан-сервис. Один пост, набравший более 1 миллиона лайков, гласил «это сопротивление». Внутри компании проходили совещания за закрытыми дверями. Звучали такие фразы, как «неправильное толкование» и «непреднамеренный момент», но никаких заявлений не было, потому что заявления работают только тогда, когда повествование все еще поддается контролю. В этот раз это было невозможно. Тэйон молчал. Ни постов, ни загадочных подписей, ничего. Чингук, однако, сделал нечто неожиданное. Он перестал притворяться, что все в порядке. Его следующее появление было сдержанным. Меньше шуток, более длинные паузы. На вопрос о предстоящих мероприятиях он ответил профессионально, но без энтузиазма. Фанаты заметили, как часто его взгляд опускался вниз, как он держал руки сложенными, словно пытаясь успокоиться. И каждый раз, когда имя Тэйона появлялось в чате, он не пропускал его. Он читал. Одного этого было достаточно, чтобы привести фанатов в ярость, потому что годами они освоили искусство уклонения, избегания вопросов, перенаправления внимания, улыбок сквозь дискомфорт. Теперь же Чингук не уклонялся. Он просто не объяснял. А иногда отказ объяснять громче, чем отрицание. Тем временем Тэйон появился несколько дней спустя на другом мероприятии.
Он был спокоен, вежлив, безупречно собран, но фанаты сразу заметили что-то неладное. Он постоянно поглядывал в сторону. Привычка, сформировавшаяся от ходьбы рядом с тем, кого не было рядом. На вопрос о самочувствии Тэйон мягко улыбнулся и сказал: «Я в порядке. Я именно там, где должен быть». Текст быстро распространился. «Именно там, где я должен быть». Арми услышали подтекст. Не то, что он должен был делать. Не то, кем он должен был быть. Где, как будто место и близость имели большее значение, чем что-либо еще. За кулисами давление нарастало, графики сжимались, взаимодействия сводились к минимуму, выступления тщательно планировались, чтобы избежать накладок. Но контроль работает только тогда, когда люди подчиняются. А Тэйон и Чингук уже показали, что они не будут, по крайней мере, больше не будут слепо подчиняться. Потому что, как только ты решаешь отстаивать свою позицию публично, вернуться к молчанию кажется невозможным. Арми это почувствовали. Это похоже на затишье перед чем-то большим. Фанаты писали, они готовят нас или защищают друг друга. Что бы это ни было, одно было ясно: отказ в Инчане не был кульминацией. Это было предупреждением. Этого никогда не должно было произойти в прямом эфире. Вот что делало это ужасающим. Чингук вышел в прямой эфир слишком поздно, чтобы это выглядело как обычно. Освещение было приглушенным, его голос был тише обычного, словно он не решался, стоит ли ему вообще здесь находиться. Фанаты мгновенно хлынули в чат, сердечки и вопросы летели быстрее, чем он успевал читать. Сначала он улыбнулся. Автоматически, но это длилось недолго. Прошли минуты, и чат снова и снова возвращался к одному и тому же имени. Тэйон. Взгляд Чингука замер всего на секунду, достаточно долго, чтобы все это заметили. Он сглотнул. «Ребята», — тихо сказал он, сжимая рукав пальцами. «Иногда то, что вы видите, это не вся история». Воздух изменился. Это не было отрицанием. Это не было утешением. Это была трещина. Он откинулся назад, медленно выдохнул, словно изучал себя на фоне чего-то невидимого. Комментарии посыпались. «Ты в порядке? Что-то случилось. Скажи нам правду». Чингук закрыл глаза, и на один опасный момент показалось, что он действительно может это сделать. «Я знаю, вы хотите ответов», — продолжил он, «и я понимаю почему, но некоторые решения — это не выбор легкого пути. Это выбор того, с чем вы можете смириться». Последовала тишина. Не в чате, никогда в чате, а в нем самом. Фанаты мгновенно запечатлели этот момент. То, как он понизил голос на слове «решение», акцент на слове «смириться». На другом конце города Тэйон наблюдал за происходящим. Он ничего не прокомментировал. Он не отреагировал публично. Но через несколько минут телефон Чингука завибрировал. Всего одно сообщение. «Вам не нужно говорить это в одиночку». Чингук долго смотрел на экран. Затем он снова улыбнулся, на этот раз мягче, увереннее. Не натянуто. «Я в порядке», — сказал он в прямом эфире. «Правда. И я благодарен». Он закончил трансляцию раньше времени. Арми не спали той ночью, потому что теперь стало ясно, что что-то скрывается. Не потому, что это мелочь, а потому, что это достаточно важно, чтобы изменить все.